Просто полная жопа мне. Мне жопа, пацаны, мне жопа. Привет, мой друг, ты на канале Шпала Авто. Меня зовут Артем, а это начало моей истории. Первая часть о том, как я купил гнилой ВАЗ-2114 и пытаюсь ее восстановить собственными силами без какого-либо опыта. Пиздец просто на самом деле. Состояние автомобиля было просто ужасно. Я был потерян, не знал, с чего начать. Зачем я ввязался в эту авантюру, непонятно. Но начал с самого простого, а именно с разбора автомобиля. И чем дальше я разбирал, тем больше я ужасался от того, что меня ждет. Приехали в мегастрой. Купил необходимое оборудование на первое время, взял болгарку, шуруповерт, некоторые насадки и зачем-то взял молоток. Думаю, что он мне обязательно пригодится. Счастливый, довольный, с потраченными деньгами возвращаюсь в гараж и офигеваю. А я вот этого вообще не ожидал. Я вот этого вообще не ожидал. Состояние, что называется, без слез не взглянешь, но я обязательно доведу это дело до конца. Ты пока подпишись, ведь скоро вторая часть.